разноцветная жизнь. Как только из тени ты выйдешь на свет, волшебство ярких красок раскроешь в себе. И мир окрасит тебя в свои цвета радуги. Ты засверкаешь, как в небе звезда. Бесцветным грустно быть, зачем скрывать свои цвета внутри? Пусть ярких красок цвет сияет всем. Разноцветная жизнь — это яркая жизнь. Разноцветная жизнь — это яркая жизнь. Перемешивай вместе любые цвета, вот увидишь, получится красота. Радугу сотворишь, смотри, будто вместе мы с тобой рядом в гармонии. Зачем же блеклым быть, скрывать внутри все свои цвета?